Всем привет! С вами Ксюша. И сегодня я буду делать кошелек. Поехали! Мне нужна вот такая вот заготовочка. Листочек. И у нас должно быть получиться вот такой вот. Я уже сделала вот. Там ни единой дырочки нет. Для этого нам нужны цветные карандаши. Простой карандаш, стирательная резинка, точилка на всякий случай, ручка, ножницы, линейка, клей-2 и клей-карандаш. Поехали! Нам надо вот так вот листик смять. Ой. Извините, но у меня чуть-чуть камера не передает цвет. Так что получится вот так. Потому что сейчас ночь. Вот так у нас должна получиться. Вот такая вот открытка. Берем клей ПВА, я взяла, он все-таки понадежней. И вот края сминаем вот так вот. Так, у нас должно получиться вот так вот, чтобы посерединке дырочки не было. Как нам надо проверить? Нам надо пальчиками. Нет, у меня дырки нет. И теперь надо любые украшения нарисовать. Я подпишу еще. Кошелек для денег. Точка. Вот так получилось. Кошелек для денег. Такой вот у меня почерк. Меня зовут Ксюша. Оп. Кошелек, кстати, можно делать, если не хочешь. И еще с ним можно один случай сделать. Его можно положить в телефончик. Вот. Прям телефон. Прям кошелек. И впихиваем. Отлично. Конструкция. И можно сделать подлинней. Так. Кошелек можно разрисовать. Я решила нарисовать цветочки. К сожалению, у меня паузы нет. Пришлось делать все так. Сейчас я нарисую и покажу. Так, почти дорисовала. У меня стол чуть-чуть скрипит. Оп, вот так.
Ой, цветочек получился. Плохо видно. Это красный карандаш. Для вас какой-то другой. И ставь лайк или дизлайк. И подписывайся на канал Ксюша. Пока-пока.